Вечер добрий, тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні у нас в студії Володимир Канішев, перший заступник міського голови Кіровограда. Доброго вечора, Володимир Миколаївич. Перш ніж ми почнемо розмову, я з вашого дозволу нагадаю нашим глядачам точніше поясню, чому саме ви сьогодні в нас студії протягом тижня ми розповідали вам про те, як втілюється в життя транспортна реформа в обласному центрі в місті Кіровограді, про те, що реакція на новинки неоднозначна Жителів є ті, кому подобається, є ті, хто навпаки вважає, що вона не потрібна. Отже, давайте нагадаємо на початку нашої розмови, навіщо взагалі потрібна транспортна реформа. Ну, целью реорганизации автобусной сети было решение нескольких задач. Основные из них ⁇ это улучшение комфортности, перевозок пассажирских, улучшение качества, безопасности перевозок. Этих, эти задачи выполнимы при условии, если мы ужесточим условия договоров заключаемых с перевозчиками. Ну и одна из главных задач, которая я действительно уверен в том, что это надо делать, это уходить от маршрутных такси, переходить на автобусы большой вместимости, которые, по нашему глубокому мнению, могут обеспечить те две задачи, от которых я выше говорил. Это комфортность и безопасность. Власне, это да. те, про что давно говорили, давно да, Да, это совершенно, зробити. совершенно верно. Далее, мы должны были ужесточить контроль над нашими перевозчиками, которые зачастую не выполняли условия договоров, которые были зачастую темчасово с ними заключены. И поэтому, опять же, выше я уже сказал о том, что будут ужесточены договора и условия конкурсов. Мы провели уже первый этап конкурса, где действительно условия конкурса были жесткие очень, и эти, эта же жесткость нашла отражение и в наших договорах, с заключенными с перевозчиками. Если условия договора будут не выполняться перевозчиками, договора будут с ними расторгаться, разрываться. Владимир Далее Владимир. у нас проблема, извините, я вам... Ну, у нас просто перерыв... часа небогато, да. всего 8 минут. Да, да, спасибо. Одна из основных еще задач, которую нам необходимо решить, это обновить наш парк автобусный. Вы все прекрасно знаете, ездите на автобусах, видите в каком состоянии наши автобусы, особенно маршрутные такси. Поэтому условия конкурса были прописаны так, чтобы перевозчики вынуждены были обновлять свой автобусный парк. Ну и еще одно условие наших конкурсов – это то, что они должны иметь автобусы, приспособленные для перевозки инвалидов. Ну и еще одно из условий – это то, что мы ставили за мету разгрузить центр города. Поэтому и маршрутная мережа таким образом составлялась, чтобы ну, не устраивали у нас водители гонки в центральной чтобы части города и до… Да? единственный путь, чтобы эту, эту проблему решить, исключить дублирование маршрутов. Mm -hmm. и, одна, плюс, и плюс, я сам, еще... Побольше, да, да, километров. да, на сегодня, уже, уже на сегодня троллейбусов ходит 13, они вместе с сотым маршрутом, 101 маршрутом и 150 маршрутом составляют, так сказать, центральный маршрут, который идет с Лыдлайкевки на Попова и Жадова. Вот они вместе на этом маршруте работают у нас сегодня на сотом, 100, на сотом маршруте 10 автомобилей, на 101-м 10 и 12 работает на 150-м. Угу. И плюс 12 троллейбусов. Сегодня вот руководитель троллейбусного парка доложил, что работает 13 машин. То есть у нас получается ситуация какая, вы видите, что работает 30 с лишним автомобилей большой вместимости, которые пассажирский поток должны обеспечить полностью. Еще даже у нас есть резерв. Разумеется. А, то, что, а то, что эти автобусы действительно они комфортные, удобные, Но ну, пассажиры, пассажиры должны убедиться. Да. Да. Давайте да. повернемся до самой транспортной мережи, до того, как она была складана. есть в самом процессе ее ее выучалась вивчалася думка потенциальных пассажиров? Ну, этот вопрос Подготовки. стал на повестке не сегодня. Проведена большая работа подготовительная. И уже по реорганизации транспортной сети вели разговор в прошлом году, в конце прошлого года. Но ну, не только вели разговор, но и привлекли специализированные организации, институт транспортный, Харьковский университет, который мы режу нашу изучал разработал рекомендации, согласно которых и проводилась реорганизация транспортной мережи. И к тому же осенью, перед тем как исполком принял решение о реорганизации транспортной сети, было обговорение с населением. Так, так, що люди мнение. можливість что своє мы начали коли ми почали новые нові маршрути, е, може бути недостаточно було інформації. Ось, до речі, моє наступне питання про це. Існує така думка обласних посадовців, що проблема в непоінформованості. Тобто люди навіть не знають, проти чого вони протестують за фактом. Яким чином можна досягти того, аби люди чітко розуміли, які маршрути, де ходитимуть, з яким проміжком часу. Ну, мы использовали все средства информации, какие у нас есть в городе и в области, для того, чтобы разъяснить людям, насколько меняется транспортная сеть. Мы использовали и областное телевидение, городское наше телевидение, ТТВ, я имею в виду канал, и наши печатные средства, и сайты разнообразные. На рынках есть такие таблицы информативные? Значит, мы делали информацию, разовую информацию, какие маршруты исключаются, какие вместо них вводятся. Сейчас мы работаем над тем, чтобы действительно на остановках были установлены такие знаки, на которых, во-первых, написано, какие маршруты ходят, и их, так сказать, конечные остановки, и плюс интервал. Эта работа сейчас проводится. И уже на некоторых остановках у нас действительно такие интервалы есть, особенно там, где вот сегодня мы ну, уже имеем мы имеем некоторый опыт, видим, где какие у нас проблемы, вот особенно на тех проблемных маршрутах, такие уже знаки появились. Угу. Тобто я правильно розумію ситуацию, что сейчас, умовно кажучи, идет обкатка цієї новой мережи. Вы смотрите, где есть проблемы, звертаете на увагу на них и вы решаете. Да, вы правы полностью. Мы понимаем ответственность, какая на нас лежит, и понимаем, насколько транспортное получение, транспортное сообщение важно для комфортности проживания наших горожан. Поэтому мы подходим к этому Вопросу очень осторожно. И не сразу меняем всю транспортную сеть, а меняем по, постепенно. Э, уже ранее мы говорили неоднократно об этом, что у нас реформа идет в три этапа. Мы провели только первый этап, первый конкурс, и замену некоторых маршрутов, изменения некоторых маршрутов произвели. И вот сейчас мы отслеживаем за тем, какие вопросы, какие пожелания у наших граждан появляются. То -то коррекция Совершенно это не догма, и мы над этим работаем. Ну, как пример я вам могу привести, что у нас не планировалось по первому. Етапу оставить 103-й маршрут. Ну, жители Кущовки и Новой Балашовки попросили часто эти в обращениях людей были просьбы, чтобы действительно этот маршрут оставить. Мы действительно посмотрели на ситуацию и маршрут, не исключаем из мережі, он остається и сегодня работает. Я вам дуже дякую за розмову. За браком часу маємо завершувати. Нашим глядачам я хочу нагадати, що у нас в гостях був Володимир Миколаївич Канічів, перший заступник міського голови Кіровограду. Говорили про транспортну мережу. Отже, ваше зауваження можливе, але нехай вони будуть корень. некоректными, так? Дякую, що були з нами. Спасибі. Спасибі.